Друзья, всем привет! Вы на канале Марина Жукова. Я очень рада вас приветствовать. Сегодня буду готовить средство от кашля. Готовить буду для себя. Это средство и от кашля, и от простуды. Очень, мне кажется, мощное. Конечно, это средство только для взрослых, потому что в составе будет водка. Также говорю о том, что видео носит информационный характер. Я показываю то, чем лечусь я, то, что помогает именно мне, то, что можно моему организму. Перед началом любого лечения, друзья, необходима консультация врача-специалиста. Итак, средство для кашля я готовлю очень просто. Мне для этого потребуется 2 лимона, потребуется водка и 4 столовые ложки меда. Мед у меня настоящий, собственные пасеки. Очень лечебный, очень такой продирающий. Вообще, то, что я сейчас делаю, это действительно помогает избавиться от кашля, вот от начальной стадии кашля в течение 1 дня. Итак, первое, что необходимо сделать, это помыть лимоны и выдавить из них сок. Я всегда делаю на 2 лимона. Лимоны я купила с гладкой шкуркой, мне кажется, в них больше сока. Лимоны я выдавливаю руками. Вот такое вот количество сока у меня получилось с 2 лимонов. Лимоны очень сочные. И теперь к этим лимонам я добавляю 4 столовые ложки меда. Все хорошо перемешиваю. Мед я не подогреваю ни на какой бане. Он нормально растворится. Теперь необходимо замерить, какое количество меда и лимона получилось, потому что ровно столько нужно будет добавить водки. Я буду замерять по этой пиалке, значит, замерила. Теперь это все переливаю в стеклянную баночку. Можно это все делать в более удобной посуде. И ровно столько же добавляю водки. Все хорошо перемешиваю. Очень сильное, очень мощное лекарство готово. Пить необходимо его каждые 2 часа по 1 столовой ложке. Я, видимо, где-то на даче простыла, наглоталась холодного воздуха, болит горло, общее такое недомогание. Поэтому, друзья, сейчас постель и каждые 2 часа буду пить по 1 столовой ложке вот этот сироп. Значит, меня так лечила еще моя мама, моя бабушка. 100% работает средство. Моей семьей проверено все это не однажды. Если только начальная стадия простуды, кашель только к вам подбирается, то можно вылечиться за 1 вечер. Главное вот соблюдать этот интервал каждые 2 часа по 1 столовой ложке. Средство достаточно приятное по вкусу, легко пьется. В составе есть алкоголь, поэтому средство хорошо расслабляет, согревает. Лучше всего, конечно, выпивать это средство и сразу же ложиться под одеяло. К утру наступает облегчение. Все, конечно, зависит от стадии заболевания. Если это начальная стадия, то я вам уже сказала, излечение наступает за 1 ночь. Рецепт однозначно только для взрослых. Я его пропишу под видео для вашего удобства. Но взрослых ставит на ноги. Это однозначно. Проверено мной не однажды. Надеюсь, что мой совет окажется для вас полезным. Пишите комментарии, дополняйте меня. Пишите, как вы лечите простуду, грипп, кашель. Все это сейчас очень актуально, очень интересно и полезно. Всем большое спасибо за просмотр. Всем пока.